Что делают девочки, когда болеют? Правильно, шопятся. Я не исключение. Я заказала себе обновочки, свой любимый тинт от Chanel, как кто говорит, не знаю. Вот такой вот в оттенке Medium Light. Сейчас мы его откроем. Это моя уже третья баночка по счету. Он идет в наборе с кисточкой. Какая красота. Этой кисточкой я обычно наношу консилер. Мне нравится для консилера. Для средства вот этого, ну, не самое лучшее, но неплохо. Если вы хотите идеальный продукт на каждый день, который просто сделает ваше лицо лучше, чем оно есть, оно его подсветит, вы будете выглядеть здоровой, выспавшейся. Вот, это именно этот продукт, я его обожаю. У меня уже, повторюсь, это вторая или третья баночка. Именно заказываю в этом оттенке, потому что у меня был в оттенке Light в самом первом, и он для меня очень светлый. То есть, если вы не прям Белоснежка, то берите вот второй оттенок, это Medium Light. И второй продукт это бронзер. Сказать честно, я на них смотрела в магазине, на эти продукты, и мне все они режили. Прям такой рыжий подтон. Я беленькая девочка, и на мне это смотрится неестественно. То есть это не загар солнечный, а прям оранжевые такие полосы. Но я так поняла, что у них вышла новая какая-то коллекция, потому что, судя по оттенку, вот этому именно, а это оттенок у нас Light Bronze, он совершенно другой.
Сейчас я попытаюсь его открыть одной рукой. Посмотрите на это роскошество. То, что вижу я, это никак не в рыжину, это более в такой нейтральный оттеночек. Буду пробовать. Пока болею, себя не показываю, потому что выгляжу я не самым лучшим образом сейчас. У меня Серафим болел на прошлой неделе с температурой 40 и передал эстафету эту мне. И почему-то мне дали... Это мои румяна. Дочка играется румянами моими, не обращайте внимания. Почему-то мне дали конверт от Dior. Странно, потому что я заказывала все от Chanel. Давайте открывать, посмотрим, что внутри. О, Жадо. Духи Intense парфюм. Интересно. Попробую обязательно. Я такое полюбляю. И все. Заказывала эти продукты на сайте John Lewis, потому что у них была скидка. Я сэкономила на бронзере 8 фунтов и на тинте тоже около 6-8 фунтов. Поэтому, если вы живете в Англии, проверяйте сайты, потому что обычно в John Lewis бывают очень хорошие даже скидки. Вот так. Первый раз за неделю я сегодня взяла камеру в руки. Мы болели и болеем. А на прошлой неделе болел Серафим, даже пришлось его в госпиталь везти, потому что испугались, не знали, что с ним. Сказал доктор, сказали, что это вирус Коксаки. И спустя пару дней заболела я. Получается, с прошлой субботы вот я заболела, сегодня суббота, неделя прошла, меня обсыпало. Кто знает, что такое вирус Коксаки, это когда очень сильно болит горло, высокая температура и обсыпает. Обсыпает обычно руки, ноги и рот. У меня же обсыпало руки, обсыпало полностью туловище и спина. Обсыпано. До сих пор обсыпано и чешется. Сначала первые дни вообще так чесалась, что думала, с ума сойду. Чесать нельзя, понятное дело, потому что можно занести инфекцию. Но так вот легонечко себя почесывать можно, но в целом это очень неприятно. И не хотелось ничего снимать совершенно, ничего делать. Когда я долго сижу дома, как-то я больше в себе замыкаюсь. Не знаю, как у вас, пишите в комментариях. Когда болеют дети, когда болеешь сам, как-то, не знаю, сложный этот период весь. И еще хотела кое-что добавить, такое, это все мысли вслух, просто записываю их на камеру, что я, когда вот в самые такие тяжелые дни, когда лежала очень много, я или читала, или листала ленту соцсетей. И вот все девчонки, которые делают макияж, все бьюти-блогеры, я за это не осуждаю их. Я делаю так же. Но просто ты вот смотришь, у них идеальное лицо. Даже пор не видно. И она вот показывает, смотрите, какая вот у меня кожа. И вот что делает вот этот продукт, что он все скрывает. Там до фильтр и после фильтр. И это все смотрится, ну, просто как вот конфетка. То есть у человека идеальное лицо. И я подумала, что вот как соцсети запудривают мозги нам, что мы вот на это смотрим и считаем, что это нормально, что вот у меня лицо, на котором есть прыщи, поры, морщины, не знаю, вот все, что вот есть, это ненормально. Вот у нее, у этой блогерши, нету этого. И, значит, у нее кожа нормальная, она лучше, чем я. А вот у меня вот это вот все. Нет, это все неправильно. Девочки, наоборот, настоящая кожа, это вот она, вот, кожа без фильтров. Посмотрите, я вам сейчас покажу, специально выключу фильтры. Вот, это моя кожа после болезни, смотрите. Меня очень сильно обсыпало, очень сильно. Вот эта щека прям вообще. Здесь, вот это настоящая кожа. Вот так выглядят настоящие люди. Неважно, как они ухаживают за своим лицом, особенно вот если после болезни. Вот так вот я выгляжу сейчас. Но я нажимаю на фильтр, и у меня идеальная кожа. И вы думаете, что вот у меня идеальная кожа. Нет, она не идеальная.
И так у всех, особенно кто снимает макияж, кажется, вот куплю это средство, оно ляжет на мне, как масло. Но так, к сожалению, не бывает, девочки. Это все реклама, это все соцсети, и в соцсетях, ну, просто другие правила, скажем так. Но смотреть на девчонок, у которых идеальные лица, даже пор у которых не видно, и считать это нормой, это ненормально. На этой ноте я буду с вами прощаться. Пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Очень будет интересно почитать ваше мнение. И до новых встреч. Пока-пока.